Благословен Бог наш всегда, ныне и присно, и во веки веков. Аминь. Слава Тебе, Боже наш, слава Тебе, Царю небесный, утешителю души истины, и же везде и вся исполняя сокровище благих, и жизни подателю, приди, вселися в них, и очисти от всякие скверны, и спаси, блаже, души наша. Пресвятая Троица, помилуй нас, Господи, очисти грехи наши, Владыко, прости беззакония наши, святые посети и исцели немощи наши имени Твоего ради. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. О еже благословите компан сей, славу святого имени Своего, небесным Своим благословением Господу помолимся. О еже подать Ему благодать, якогда все слышащие звенение Его, или во дни, или в ночи, возбудятся к славословию имени святаго Твоего, Господу помолимся. И ныне, Владыка Пресвятый, смиренно молим Тебя, призри милостивно на прилежное моление нас, недостойных рабов Твоих, и компанции к службе Церкви Твоя святые, в славу же великолепого и всесвятаго имени Твоего сооруженных, небесным святым Твоим благословением и благодатью всеосвящающего Твоего Духа благослови и освети, и влей вон силу благодати Твоей якогда услышавши верные раби Твои глаз звука Его, в благочестии и вере укрепятся, и мужественно всем дьявольским наветам сопротивостанут, и молитвами, и всегдашним славословием Тебе истинное Бога сия победят. Вся будет Тебе возможность, невозможно же ничтоже, и Тебе славу высылаю, Отцу и Сыну и Святому Духу, ныне и присно, и во веки веков. Славы ваши Господи, вы преклоните. Благословляется, освящается компансией, окропление благодатью Святого Духа, окропление воды сия священного имя Отца и Сына и Святого Духа. Аминь. Благословляется, освящается компансией, благодатью Святого Духа, окропление воды сия священного имя Отца и Сына и Святого Духа. Аминь. Благословляется, освящается компансией, окропление воды сия священного имя Отца и Сына и Святого Духа. Аминь. Имя Отца и Сына и Святого Духа. Аминь. Благословляется, освящается компансия, окропление воды сия священного имя Отца и Сына и Святого Духа. Аминь. Господина Отца нашего Кирилла, святейшего Патриарха
звук какой-то появился, наша звонница, вот такой гармоничный. Очень это радует. Честно сказать, я вот первый раз освещаю колокола, и молитва говорится о том, что звук колокола, он просит священник, чтобы Господь осветил его, чтобы звук колокола был действительно освященным, рассеивал все видимые и невидимые вот такие злотворные действия и духов поднебесных, и воздухов, потому что тоже и непогода, и пожары. Вот, это было достаточно традиционно в нашей русской православной традиции, когда звонили в набат, возвещая какую-то, с одной стороны, оповещая и призывая всех ко вниманию, с другой стороны, призывая Божию благодать на то, чтобы Господь вмешался, принес свою помощь. Вот, поэтому дай Бог, чтобы эти колокола освещали эту территорию. Есть такая некоторая проблема. Вот, некоторые священники делились. У нас, слава Богу, еще нет. Надеюсь, и не будет. Когда люди, которые рядом с храмами живут, жалуются на звон колокольный, что им спать мешает, спокойной жизни мешают. Вот. И в Братске даже, знаете, вот, отец Андрей, мой друг, они буквально недавно возвели звонницу. До этого времени в поселке Энергетик вообще не было никаких колокольных звонов. Вот. И люди начали жаловаться. Вот даже там активист такой появился, он там прямо листовки расклеивал, знаете, с таким, знаете, если вам мешает колокольный звон, звоните туда, звоните сюда. В общем, вот такая пропаганда, антипропаганда церковной жизни. И вы знаете, и потом как бы я нашел ответ, не то что ответ, а по сути это как бы некоторое замечание на то, что не может быть безрелигиозной жизни. Она все равно будет. И если не будут звонить колокола, будут звучать с минаретов голоса. Те, кто был в Иерусалиме, они это заметили, да? Не хотели Христа принять? Теперь принимайте то, что вы можете, вот, так сказать, и не можете, потому что как бы против там не были. Круглыми сутками в Иерусалиме, священном городе для всех иудеев, да, собственно, и христиан, звучит с минаретов призывы к молитве мусульманской на арабском. А в советское время понятно, что не было ни того, ни другого, зато было радио с утра. Давайте споем гимн СССР и так далее. Собственно, не может человек без духовного. Либо, если не будет духовного, то, что связано с жизнью в Духе Святом, будет лжедуховного, то, что связано с дьяволом. Поэтому наше что дело? Наше дело в свободное наше время отстаивать свои позиции, вот, правила веры. Вот, есть закон, который, слава Богу, не запрещает нам звонить. Вот, со скольки там? С 7 там, до 11, я не знаю, ночи. Ну и на Пасху, как мы звонили, так и будем звонить. Вот. Ну и слава Богу, у нас соседи хорошие. Никто не возмущается против этого. Вот. Но сейчас, когда мы на звонницу поднимем наверх, даст Бог, молитесь, сестры, чтобы нам это как можно быстрее уже дело закончить и до дождей осенних и холодов. Вот. Тогда уже звук разольется по всей округе. Вот. Мы специально сделали, чтобы большой колокол. Наш благовест, конечно, он не совсем тянет под благовест, но у нас конструкция звонницы, сам храм не такие основательные все-таки. Звонница, я не могу назвать это колокольней, потому что колокольня это все-таки что-то основательное, кирпичное. Может быть, со временем что-то и появится более мощное. Потому что, конечно, что-то тяжелее вешать. Этот самый большой колокол весит у нас 320
6 килограмм. То есть это приличный вес. Плюс еще остальные колокола, плюс вибрация. То есть поэтому мы, конечно, не можем что-то помощнее. Вообще благовес начинается с 800 килограмм. Поэтому благовест у нас будет, наверное, отдельно где-то стоять. Может быть, на каком-то сооружении, там, на входе, там, в воротах, там, не знаю где. Вот. Но до этого еще далеко, и у нас очень много других задач сейчас стоит, чтобы заниматься только колоколами. Поэтому, ну и на том мы очень рады и счастливы, и Богу благодарны. Этот, так еще знаменательно, колокол. Я, те, кто был, когда мы привозили, я читал надпись, что он отых как раз к этому храму. Этот храм стоит на месте первого Спасского храма. Поэтому на главном колоколе звонится и размещена икона Спаса Нерукотворного. Вот. Также икона пророка Ильи, которому был посвящен предел Спасского храма, один из пределов Спасского храма, то есть старинной церкви. Поэтому икона пророка Ильи тоже размещена на колоколе. И Господь сподобил именно в день памяти пророка Ильи, вот он приехал. Это, конечно, для нас чудо, свидетельство того, что пророк о нас помнит. Говорит, ну и вы обо мне не забывайте. Вот мы написали ему икону в наш храм. Надеемся, что Владыка благословит и предел, престол ему посвятить, чтобы восстановить хотя бы эту вот такую несправедливость, когда сгорел храм и совсем потерялась, так сказать, вот, как-то стирается и памяти, потому что не служим святому и как бы и забываем его. Вот. А пророк о нас не забывает полностью. Вот. Ну а также наш небесный покровитель Иннокентий, вот, иркутский. И в день Рождества Николая Чудотворца мы этот храм, этот колокол решили осветить. Потому что первый раз мы празднуем, встречаем этот праздник. И в этот праздник, вот, как рождение, но вообще таинственная достаточно вещь. В природах не все участвуют. Ну вот, мало кто это видит, рождение таинственное, да, и как-то в своем кругу мы получились, что мы так его освещаем. Я думаю, что никто не обидится, потому что этот колокол будет звенеть, пожалуйста. Сегодня, в воскресный день, можно, ну, вот, только пробраться надо по лестнице, не по перепитке подниматься, по лестнице можно, и ударить в наш самый большой колокол. Ну, сейчас пока, на данный момент, это самый большой колокол в городе. Вот. Ну, слава Богу.